закрывали Данилов перед Новым годом. Я приехала в Москву, и в этой церкви были все, в эту ночь все взяты. 500 человек было взято в эту ночь в Москве. Из церкви были взяты, значит, 2 священника, 2 диакона и монахиня, которая, вот моя подруга, которая управляла так. И мне тогда пришлось занять ее место. Я, конечно, не хотела и боялась, но получилось так, что я поехала в Данилов. Приезжая, там как раз владыка Петр, вот последний настоятель Данилова монастыря. А он все время сидел. А это был какой-то момент, несколько часов, когда он был в Москве. Я как раз попал туда. Я, значит, через дверь, значит, спросила. Он сказал, что как мне быть? И он сказал, что в таком положении церковь оставить нельзя. И мне пришлось, значит, остаться там служить. Я и плохо все знала, и здоровье у меня было плохое. Но это было за несколько дней до Рождества. Я помню, когда я пошла открывать церковь, у меня просто волосы поднимались. Потому что в этом ночь 500 человек было взято. Ходила в церковь, ходила. Ну и бродяга. 3 года была. Это я только ходила молиться. А если пели, читали, там тем повесить. Как же они не мучают? За церковь. А там многие, которые умирали. У нас была певчая такая хорошая. Ой, Господи. В Караганду загнали на 10 лет. И заставили убирать свиней. Она говорит, а я свиней убираю, их запою. Благослови, душе моя, Господь, вспомни, вот всемощный. А свиньи вот так стоят, слушают. Она говорит, Господи, плачу, говорит, и смеют. То люди, говорит, меня слушают, теперь свиньи слушают. Да. Полно там было всех, монашки, мужские. Вообще я близко не видала, тех особенно их потопили, да, много, которым по десятке было. Да, их в 42-м году потопили. Упокой, Господи, души слабших раб Твоих. Упокой, Господи, души слабших раб Твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Упокой, Господи, души услабших раб Твоих. Упокой, Господи, души услабших раб Твоих. Всем за веру и церковь Христову убиенному, архиерею, иереям, священноинокам, инокам, инокиням и все православные христиане, все погибшие за веру и церковь Христову, прости и всякое сорушение. И сотвори им вечную память во святыми упокой, Христе души раб Твоих. Здесь я похоронил 2000, окрестил 3000, похоронил 2000. Я почти всех знаю покойников, знаю их жизнь. И я знаю, что здесь кто-то есть, на этом кладбище святой, что все церкви были уничтожены. Вот, и эта церковь была уже, говорит, хоть позже, но тоже ее закрыли, хотели уничтожить. Я считаю, что здесь кто-то есть святой, который молится о нашем храме, и поэтому его открыли. По декрету Ленина в 23-м году все закрыли монастыри. Последний монастырь был закрытым Дивеевской пустыней, Дивеевская. Мой папа сказал проповеди, что грешно вам, православные, накануне такого великого праздника идти смотреть кино. Накануне праздника Воздвижения. Его за это сразу арестовали.
И никто не пошел на это кино. Никто. А председатель сельсовета был человек неверующий. Ярый партийный человек. Он сразу написал на моего отца. Папу моего вызвали. Если, например, говорят очевидцы, которые с моим покойным отцом были в заключении, у моего отца выдергали все волосы. Положили его в тюрьме возле дверей, где оправляются, как говорят, заключенные в парашу оправляются. А там в камере было 300 человек. Мой отец был возле самый порог положен. За то, что он был очень твердый в исповедной вере. Что он на допросе, он там отвечал им. Но я был уверен, что он был очень тверд. Очевидно, он все отрицал. Так и их, говорит, прежде всего, говорят, его заставляли написать отречение от сана и от веры, и от Христа. Он этого не сделал. Разве это не мученики? Мы, значит, вынуждены были претерпеть вот это все. Когда у власти стоит у нас коммунистическая партия, я никогда не верю, чтобы у нас было благополучие для нашей церкви. Я так, сам, это личное мое мнение. Вот. Она ж на каких теориях, какая у нее? Марксистско-ленинская. А что говорит о Марксе? А что Ленин говорит вообще о религии, о церкви? Это мое личное такое мнение, что никогда не может быть у нас отношение к нам хорошее. «Скоро на Царицу Небесную подадут в суд», — говаривал старец. Уже назначались сроки, когда имя Бога в стране должно быть забыто. Начались повальные репрессии. И вот когда уводили многих, вот придешь в церковь вечером, все есть служба, утром приходишь, уже того, тех священников нет. И вот у меня такая мелькнула мысль, а кто же их заменит? Кто же, если так все будет? И вот у меня твердое такое возникло желание, что, несмотря на все, все-таки пополнить эти ряды. Если не будут эти ряды пополняться, иссякнет. Все. Я вот так твердо решился на это. И вот однажды я вижу сон. Я вхожу в храм, и служит много архиереев. Я удивился, что их совсем не стало. Там был только вот Семанский митрополит Алексей и Ярушевич, епископ Николай Петерговский. А тут каких-то 3 святителя таких стоят, маститых. Да. И я там вошел, и меня какая-то вдруг монашка подошла, и говорит, здесь в таком виде нельзя. И стала одевать на меня подрясник. Я так куда-то галстук тут прячу. Такой серенький подрясничек на меня одела, и я стал так в сторонке. Стою и говорю, а кто же здесь служит? А это к нам приехали служить святители Василий Великий, Григорий Богослов и Иоанн Златоуст. Я так, конечно. И еще смотрю, между жертвенником и горним местом стоит отец Иоанн Кронштадтский. Стоит и молится, они служат. И вот подходит момент причастия, и он подходит ко мне, берет меня так за плечи, подводит, и священник причащается, и я. Я пытаюсь объяснить, что, может быть, это ошибка. Я говорю, что так я не духовное лицо, я просто, он говорит, я знаю, я все беру.